всем привет, друзья, меня зовут Мистер Майкс, и это второе видео за сегодняшний день, ну что ж, у меня такая, и раз я проявляю инициативу, так что ж, ее не использовать. Так вот, э, я сейчас буду играть в одну из самых опупительных игр, ну, демо, хотя это даже демо, ну как, демо-версия, но она шикарная, реально, очень, она мне очень нравится. Их, я немного спойлерилю, Хоть мне не нравится жанр шутеры, но это единственная игра в своем роде, которая мне нравится. Итак, начнем. Это о времени. К видите, красный человек это самое. летит медленно, медленно. И смысл игры в том, что если мы двигаемся, то время идет быстро. А если не двигаемся, то время идет медленно. Сейчас я подвигаюсь, и он пойдет. Смотрите. Я прыгнул на этот самый кубик, на другой кубик. Ну вот как сейчас мои слова подтвердили, время идет, когда ты двигаешься. Смотрите, я двигаюсь туда-сюда. И вентилятор двигается. Не двигаюсь. Все, он остановился. А еще когда мы вытаем голову. Еще когда мы нажимаем на правую левую кнопку мыши ну и правую тоже или shift и когда прыгнем так ух ты что я там <свистит> эм, зашиби его или как-то так было написано <свистит> возьми его пистолет <свистит> ух ты ж ё моё это было внезапно о человек Тихо, стой, человек я не успею kill Убей всех. Ух ты ж, какие звуки неприятные. Ай-яй-яй. Их же будут так. Ух ты. Интересно. Super -hot. Super -hot. Super -hot. Что обозначает слово? Super -hot. Super -hot. я знаю, что на английском это очень горячо, но при чем тут? А! надо действовать быстро. Сюда стрельнуть, потом вот в него стрельнуть. Потом вот в него. А, еще да? Вот там же еще человек был. Е мое. вот это я знаю, вы знаете, да? Надо уворачиваться. И кстати, я пока играл, я придумал тактику, с помощью которой можно уворачиваться от пуль. Надо. Нет, не так. Сначала бежим к этому углу, спрям за стенку, потом бежим к этой стенке, спрятаемся. И вот так вот надо быстро все проходить. Быстро. Значит, вот так левая, правая, левая. Странно, как-то у меня раньше быстрее все это получалось. Да. Так. Так, так, так. Не получается. Фу, самое тяжелое это взять пистолет. Тут пуля летит прямо на меня. Ух <звы> ты ж, как она близко пролетела, е -мо. Так, и вот него. А -а Ах! Я ж почти успел. Ну, да. Было написано, возьми пистолет. Сейчас доберемся и возьмем. Так. Эх! На самом последнем, на самом последнем стене. ай -я -я -я. Кстати, тут же все продумано. Тут можно даже стекла выстреливать. Так. Это Димоверсия, никакой текстуры почти, никаких никакого сюжета, но сама Димоверсия уже чего стоит. Эй, сейчас у меня поле прилетит, да? Надо двигаться. надо двигаться. Так. И сделаем уже вот в этого последнего. Супер. Ага. They keep coming. Ой. Oh, 10, значит осталось еще 10 чуваков. Так, это будет достаточно быстро, ой, медленно, потому что не могут это все пройти. Ух ты ж! Да, сложно, сложно, сложно. Эй, я даже ничего не успел сделать, -мо! И эта игра поражает своей продуманностью, своим не то чтобы сюжетом, а вообще само все вот это вообще начинается эта задумка со временем это же как интересно вы видели, что вот это приходит всегда с Я. Привет. До свидания. Ах ты ж. Да нет. И всего хорошего. Все, бежим, бегим. Бегим, беги, бегим. Ух ты ж, как интересно. Ух. Один там. Один у нас тут, там нету. Никого нигде нету. Как бы они берутся вообще? А, нет. Мимо. Ну, то есть не мимо, а вот в стенку. Ух ты как Сейчас мне кажется, потом закончится, да? Ух ты! Пустой, надо взять вот эту. Эээ, как мне до тебя добираться? О, да, там даже двое, значит. Вот, вот так. Два раза. Наверное. Ух ты ж. Там один. И, кажись, о, вот эти два острова и в него. Гон. Что? Что я сейчас сделал? Бегим на стачку. Вау, смотрите, даже не вверх. Я думал. Босс. О, а, босс файт. Я не хочу, я боюсь. Я боюсь. Верните меня. Get back. Возвращайся и... Возвращайся и делай свою работу, что нибудь не хочу. Не хочу. О, смотрите, как это все минимализировано вообще. Не то что пиксель, каждую. Все видно. Так, тут пока что ничего нет. Как-то слишком. Убей Гео. Как-то слишком. Не, не, не. Вдруг ты. Убей его. Это было быстро. Может, подождем? Может, не будем его убивать. Может, пройдемся? Так, что там есть? Жалко бегать нельзя. Вот это минус. Так, бежим, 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 бежим и прыгаем. Так, тут что у нас? Окошко. Так, тут у нас, у нас тут... Ха, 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 ух ты. Я заметил две, два прокола. Это первое вообще, во-первых, через текстуру я вот тут можно пропрыгивать. В вторых просвет. Значит, там, наверное, что-то секретная комната какая-то. Ну, не... Это я типа на весь экран сделал. Ну ладно, идем обратно. Так. Так. Не будь трусом, эй! Сам ты такой. Не воз, не без вознаграждения что? Чего он такой высокий? Я что за мальчика играю? Ой, ой, ой! ой. О, господи, ты ж кто такой? Yes. Что я? You have served me well. Ты спас себя. Now что? dispose of yourself. Dispose это что? Just walk through the window. Ну а все, просто пройди в окно. Такой ля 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 ля. -ля Пииу, пау. Не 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 фигушки фигушки фигушки. Давайте, ребят, на этом видео закончим, потому что я не знаю, что там будет в конце, но я, но Поставьте лайк, подпишитесь, если вам понравилось данное видео. Меня зовут мистер Бралекс, его там, который я там убил, зовут Гео. Тут есть и правила в текстурах. Вот, мы желаем вам всего хорошего, отличного дня. Не прыгайте в окно. Да, всем пока. И посмотрите видео, которое вышло недавно. Ну, то есть, поучаствуйте в конкурсе на по 74. На лицензионный ключ 74. Во. Всем пока.